Так, будем лепить из такого вот металлолома. Такие профиля нашел. Вот это все разрезал только что. Там еще куча мусора. Колеса. Будем лепить для сварочного аппарата тележку. Посмотрим, что из этого получится. Такие вот уголки, все заварено. Сейчас это все будем, они еще кривые. Будем что делать. Так, короче, заготовки вот эти еще не дочищены. Эти более-менее подготовлены. Так вот позачищал. Есть, конечно, косяки, хватает. Но будем как-то исправлять это все. Болгарочки, наушники, кстати. Тиски. Наушники, кстати, помогают нормально. Потому что много зачистных работ. Ну что, начинает тут что-то проявляться. Такая будет, тут будет сам автомат стоять. Снизу там полочка для каких-то причиндал. Будет еще стойки. Возможно. В принципе, она тут достаточно надежная. Своим весом становлюсь нормально. Ну, возможно, поставлю стойки для того, чтобы сделать какие-то шухлядки такие. Аккуратнее, чтобы было все. Тут под баллон тоже буду делать какие-то ребра жесткости. Я планировал вот до этой точки, вот отсюда до этой точки. Считаю, с того, чего я его делаю, леплю, получается достаточно неплохо. Кстати, вот такой аппарат радует меня. Тайдон Миг 315. Для него это все делается. Вот так вот. Это все зачистится. Кстати, большие были зазоры в некоторых местах. Из-за того, что подготовка такая себе была. Ну, в принципе, вроде как справился. Чуть-чуть там есть, конечно, недочеты, но это на скорость не повлияет и свою функцию точно будет выполнять. Так, закончил я тележку. Вот так вот она сейчас выглядит, пока еще не покрасил, потому что буду со временем ее еще усовершенствовать. Собираюсь. Вот так вот. То есть впереди у меня ручка. Получается просто ее катать. Внизу поворотные колеса маленькие стоят. Сзади обычные. Просто катать ее, крутить. Сзади я могу ее как тачку, грубо говоря, взять, наклонить на себя. Вот так вот упереться. Потянуть на себя. И взяться за две ручки и катить себе куда мне надо. Уже как тачку. Еще для этого надо будет зафиксировать сам аппарат какими-то ремнями, резинками. Еще пока не знаю точно чем. Потому что баллон я приварил такой вот хомут. Закрутил его на болты. Снизу просто приварил вот такую вот планочку, чтобы не ушел. Достаточно надежно держится, не болтается, ничего ему нету. Баллон жестко зафиксирован. Еще, возможно, страховочную планочку сюда просто прикручу. Просто кусок трубы возьму, засверлюсь и на болты также. Так, на всякий случай, для страховки. Особо я как бы никуда не выезжаю. В основном тут по месту перемещаюсь. Так, ну, вот такой вот вид. Думал изначально, вот эти ребра жесткости они нужны. Тут достаточно жестко держится, потому что я планировал еще ставить вот так вот трубу в таком плане или под уклоном. Еще не знаю. Ну, пока не вижу нужды, достаточно жестко держится, надежно.
принципе, хватает. Еще не знаю, будем делать, не будем. Пока еще. Просится еще одна полочка сюда. Третья. Просто вот она стоит так вот. На нижней полке, скорее всего, возьму себе еще плазморез. Будет также установлен снизу. Тут просится еще одна полочка. Скорее всего, что я ее поставлю. Какую-то болгарку положить, какие-то уголки. Это не важно, когда работаешь, там мало ли. Потом сделаю какие-то крючки, фиксаторы. С этой стороны ничего не хочу как бы наваривать, чтобы был доступ свободный до проволоки. Вот открывалось свободно это все. С этой стороны можно будет еще что-то приварить. Для того, чтобы вот эти все провода, чтобы они не были вот в таком вот состоянии. А как-то их аккуратно наматывать. Еще к этому не пришел пока. Ну, мне это не нравится и будет исправляться. Пока вот такой вот вид по размерам. Кому интересно, сейчас пройдемся. Ширину я делал из расчета сварочного автомата. Она у меня получилась 37. Вот так вот аппарат установлен получается. Тут есть зазор, тут зазор. Тут согнул, чтобы аппарат не уходил туда дальше. Так упор получается. В принципе, ничему там не мешает. Доступ есть ко всему. Свободный доступ также есть к кнопке. Немножко, конечно, неудобно. Было бы нормально, чтобы на передней панели она была установлена. Где-то тут включалась. Ну, в принципе, дело привычки. Не принципиально. Значит, сама ширина у меня где-то 80 должна была быть, да, 80. Вот эта полка у меня, так же как и верхняя, 50. Вот она. Вот также 50. Высота у меня получилось 1,24 м. Да, 1,24 м. Сам баллон имеет высоту полностью до крана у нас почти 1,5 м. С учетом редуктора, ну 1,5 м. Фиксация баллона у меня произошла где-то на расстоянии 1,20 м. Ну, центр, грубо говоря, от этого хомута, от пола. Заднюю ось обязательно нужно выносить колес. Заднюю ось обязательно нужно выносить за центр тяжести баллона. То есть даже если где-то под наклоном, колеса я планировал ставить больше, но цена как бы такая. Если я тебе брал по 100 гривен каждое колесо, передние 35. Сам профиль мне там вообще копейки обошелся. Я его не покупал, это, грубо говоря, все из чермета сделано. Он там 120 гривен весь профиль мне обошелся. Вот эти вот пластинки у меня были, решета эти. Я их наварил специально, ну не знаю, так вот мне понравилось, так вот сделал. Колеса вот такие вот передние с фиксатором. 35 гривен каждая. Вот эти колеса просто приварил, они даже не съемные. Я тут нашел кусок трубки, расточил ее и просто их заварил. Усилил там все. Заднюю планку вот эту приварил, тоже был у меня лист там 3 или 4, полоса вот такая, чтобы баллон упирался в нее, чтобы не соскальзывал. Вот такая вот пластина тоже выгнута, закручена на болты. При замене надо будет, даже вот эта тачка, ее можно будет ложить. Просто вот брать, аппарат снял, если надо поехать, если кто ездит, там баллоны вот эти меняет, опять же в машину можно загрузить его.
ну, проще вывести его. Если при необходимости снять, опять же, открутить вот эти два болта, и все, в принципе. Редуктор снял, баллон свободный. Такую ручку говорил, тоже удобно. Вот ручка, чтобы была впереди обязательно. То есть где-то повернуть его за собой, поволочить. И тут зеркальное отражение полностью. Так же, как с той стороны. Просится еще одна полка. По-любому буду делать ее. Буду делать для проводов. Какие-то, не знаю, крючки. Еще пока не придумал. Поэтому не сделал. Ничего подходящего такого не пришло в голову, чтобы оно не мешало. В принципе, пока так. По поводу еще какого-то, ну, я на чертеже изначально, когда делал чертежи, планировал делать еще вот так вот, примерно вот так, ребро жесткости, возможно так поставлю. Трубы у меня ушло где-то в районе 9 метров. Ну, грубо говоря, 10 метров трубы. Вот это у меня были такие вот трубки. Ну, вроде все. У кого какие вопросы будут, пишите. Покажу. Уже когда закончу, полностью все заварю, тогда покрашу.